Ну скажи, фартумастяуя. Фартумастяуя. Вот это чаечка, да? Держите сюда, ко мне. Вот это вот моя жена. Мы приехали сейчас. Дурко. Дурко. Вот такая вот у меня семья. Ребята, ставьте лайки, присылайте, что вы хотите спросить у меня. Вот. Всем я все показал. Вот это мой дом. Вот это моя улица. Вот эта улица, вот этот дом. Вот. Прекрасный город Краматорск. Чистый, главное. Гляньте. Это, кстати, центральная улица города Краматорска. Сравните теперь с Донецкой с Краматорской. Тут говорят, понаехали. Наверное, поменяли. А ну топло, покажи. Лавочку поломанную. Лавочку поломанную. А вот тут ты качелю поломали. Воспоминания за целый год, да? Воспоминания за целый год, да. Вот, что вам еще рассказать, мои друзья? Я что-то не слышу от вас вопросов. Хорошо, колокола это на масть. Ладно, всем привет. До следующей встречи. Скажи, до следующей встречи на канале The Bobber. Анна Макренко, The Bobber.